Девочки, вот, короче, я солю капусту. Уже вот порезала капусточку меленько. Видите, какая она у меня? Я сильно крупную не люблю. Я всегда стараюсь мелко резать. Она потом такая, ну, красивая. Капусточку уже приготовила. 2 морковки. В общем, у меня здесь одна головка капустины. Такая средняя, не сильно огромная. И вот 2 морковки я почистила уже. Кинула сюда 2 вот этих без горки ложки соли. Ну, сейчас буду все мешать и распределять в банку. Хозяйка. Банок у меня больших нету. Мы в свое время здесь, когда переезды с квартиры на квартиру, повыбрасывали. И вот у меня просто, ну, как бы и аджика была, и икра кабачковая, что Кристина мне давала. Попытаюсь в эти пол-литровые баночки затолкать. Я не знаю, как оно будет. Ну, думаю, какая разница, в большой или в маленькой. Все затыкаю, замыкаю и в тарелочке поставлю, чтобы стекал туда сок. Ну, другого варианта у меня просто нет. В кастрюле я никогда не делала, не хочу я пробовать кастрюли. Вот, ну, вот так вот. Девочки, начала я делать свой камин. Посмотрите. Очень легко и просто, без всяких заморочек объясняю. Это одна целая коробка. Просто вот эти вот дверь, ну, вот эти, это как бы получается закрывалось оно. Я ее сюда выровняла. Потом сзади так же само я сюда вот открыла коробку. И внутри, получается, еще, как бы, видите, закрыто оно само по себе. Потом фанеру сюда мы, Сережа приедет, мы прибьем, как приклеим, и будет все хорошо. Мне только просто осталось сюда коробки повпихать. Это я пока так такие положила, чтобы посмотреть. А так мне надо будет подобрать сюда по бокам, вставить коробки. Нижнюю часть, вот такую штуку я обрезала. Не обрезала, а согнула и там обрезала он. Эти штучки у меня здесь и были от этой коробки. Я их не стала выбрасывать, не хочу. Оно прям, знаете, имитация камина вообще классная. В общем, вот так вот камин у меня. Еще, конечно, надо будет верх делать, дно делать, на чем будет камин стоять. Но, в принципе, камин у меня вот такой будет. Ой, мне нравится. Красивый. Ну, сейчас-то, конечно, он не красивый, но будет красивый. Даже дырочку мне не придется вырезать. Видите, чтобы туда гирлянду вставить, вот до розетки. Не вырезать ничего, туда все пойдет. Ой, ну я сделаю, будет супер-пупер. Красота. Все, девочки, натолкала я капусточку, примяла. Теперь будем ждать. Посмотрим утром, сколько сока пустит. Такая хорошенькая получилась, видите. Надеюсь, что на соль вообще должна быть хорошо получиться. Но не знаю, пробовала, вроде как не пересоленная. Так, девочки, сейчас я буду солить рыбу. Поставила так камеру, чтобы, я думаю, ну, вам будет видно. В общем, вот в мисочку я сложила 3 рыбки. Уже помыла я ее хорошо, обсушила и вот сложила. Типа просто 3 рыбы я сделала чуть больше, чем литр воды. Чай. Можно крупнолистовой ложить чай. Но я не хочу, чтобы вот это мусор болтался. Мне не нравится. У меня вот 4 пакетика я положила чай нури. Видите, чай нури. Вот, залила я его крутым кипятком. И у меня он уже, видите, еще парит, настоялся. Теперь сюда я бросаю в этот раствор. Так. Неполные 4 ложки соли. Вот раз. Два. 3. Наверное, я даже не 4 кило, а 3,5. Что-то я побаиваюсь. Вдруг пересолю. Потому что, знаете, бывает соль разная. Вот так вот. 3,5. Вот, хорошо перемешать, чтобы соль растворилась.
И бросаем сюда, сейчас я возьму сухую ложку. И бросаю сюда столько же сахара. Неполный. Раз, два, три. Так, неполно. Видите, вот чуть-чуть неполно. 3,5. Так, все это я бросила. Беру, чтобы не мешало. И также вот размешаем. И даем остыть этому крутому кипятку. Ну, чтобы рыба не сварилась на него нахер. Но это еще не все. Теперь я еще бросаю шелуху с лука. Я ее промыла, видите, в друшлячке, потому что она все равно пыльная, грязная. Нахер мне эти микробы всякие. Вот. Она мне даже уже и высохла. Вот. Все, бросила я сюда шелуху. Шелуху я просто на глаз. Вот собрала немножко, и мне этого хватит. У меня ее там полно в луке. Ну, думаю, этого хватит. Вот. Все, пусть оно остывает. И потом мы зальем в рыбку. Девочки, смотрите, все, у меня рыбка такая крупная. Прям вот размерчик так размерчик. Все у меня остыло, она тепленькая. Чай, пакетики я уже вытащила, отжала их. А шелуху вот эту вот я оставляю, выливаю все сюда. Вот так вот. Вместе с шелухой. Вот так вот. Видите, вся рыбка у меня не покрылась. Но это не страшно. Я буду ее периодически переворачивать, потому что, вы представляете, сколько это надо, это оно у меня перельется все в холодильнике потом. Просто я буду так переворачивать ее, и все. Никаких проблем, ничего страшного, это нормально. Она же, знаете, какая жирная. Толстушка. Толстушечка, как и я. Так. Сегодня еще взвеситься хочу. Все, теперь вот она уже по любасу не всплывет, потому что она такая жирненькая, тяжеленькая, что она так и будет лежать. Но на всякий случай я ее так вот просто, ну, мало ли, придавила. Теперь мы ее... Ой, вот еще шелухышечка осталась. Ничего страшного, сюда ее. Так, мы сейчас ее замотаем пленочкой. Вот. И в холодильник ее. Вот. И в холодильничек. Девочки, и так на 3 суток эту рыбку. Вот. Рыбка пойдет на 3 суток в холодильник. Но ее нужно будет, если вы, допустим, такую найдете посудину или рыбка будет поменьше, что не придется переворачивать, то ее не нужно переворачивать. У меня просто, видите, так получается, что она большая, мне ее придется переворачивать сбоку на бок. Вот. И через 3 суток мы посмотрим, что получилось. Не могу гарантировать, что прям вкуснячая, не вкуснячая, но знаю, что она вкусная. Вот. Будем ждать. И сейчас я буду солить вот эту вот 2 рыбки я оставила по другому рецепту. Сейчас мы с вами встретимся. Я просто сейчас все приготовлю, все ингредиенты, которые нужны, и будем дальше солить рыбу. Так, девочки, приступаем мы к следующей подготовке скумбрии. Скумбрию я уже порезала. Видите, мне даже и корочка в скумбрии попалась в 2 штуках. Такими вот кусочками я ее порезала. Теперь что нам сюда нужно? Нам нужен масло подсолнечное, соевый вот соус, соль, уксус, перец, укроп, помидорчик и лучочек и чесночок. Чесночок я уже порезала, чтобы не занимать много времени у вас. В миску приступаем, выбрасываем чеснок. Теперь режем
укроп. Укроп мы режем вместе с хвостиками. В хвостиках здесь все витамины. Поэтому мы режем весь укроп. Рыбку я порезала 2 штуки. Скажите, зачем столько много рыбы? И в маринаде в этом. И такая рыба, ну, типа 5 штук. Что, только рыбу одну будем есть? Нет, просто я хочу сразу взять, потому что я знаю, что рыба у нас очень хорошо уходит и быстро. Поэтому она у нас не пропадет. А я хочу угостить и Сережу, и всех своих сразу 2 видами. И Кристинке надо с Рафом домой дать, понимаете? Поэтому она у меня быстренько разойдется. Особенно с картошечкой. Высыпаем ее сюда. Его укропчик. Так. Теперь режем лучок. Я люблю лук, поэтому я крупную выбрала. Можно вообще выбрать и не выбрать, а взять и 2 луковицы. Вот так вот. Нож у меня обалденный. Он так классно у меня режет. Вот. Все сюда. Хочу сразу сказать, этот рецепт я делаю в первый раз. Я его нашла в интернете. И меня он прям так заинтересовал. 4000, по-моему, просмотров. Ну, так она мне вкусно показалась, девочки, мальчики, что я не могла ее не сделать. Я хотела вообще по-другому сделать. С луком, конечно, в масле подсолнечном. Вот, как обычно я делаю. И все. Ну вот, знаете, не жалко вот попробовать, да? Я сразу прям 2 захотела рыбки сделать. Так, теперь помидор. Все у меня помыто. Посудка помыта, ручки помыты, овощи помыты. Так что все класс. Так, теперь режем помидор. Крупненько можем резать, мелко не надо. Вот так. Нож у меня прям божественный. Все, помидорки у меня порезаны. Бросаем тоже сюда. Как раз настоится и будет очень вкусная. Все, мешаем. Высыпается немножко, но ничего страшного. Вот. Все так хорошо перемешать. Теперь досточка и ножик мне уже не понадобятся. Так, теперь сюда бросаем соевый соус. На 2 рыбки я бросаю, господи, лью, смотрите. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ложек столовых соевого соуса. Опять мешаем хорошо. Так.
Затем бросаем щедро перец. Не бойтесь. Так. Ой, такой запах пошел сразу перчика. Перец душистый, такой пахучий. Так. Теперь мы бросаем сюда подсолнечное масло. Масло льем так, чтобы оно не то, что там плавало. Ну, смотрите, вот. Раз, два, три, четыре. 4 ложки. Девочки, не поверите, такой запах. Прям вот лук, чеснок, вот, да, и перец. У меня аж прям вот слюны сворачиваются, слюнки. Так. И бросаем сюда уксус. Смотрите, не полную прям ложечку. Половинку где-то. Вот. Уксус, конечно, чтобы был хотя бы 8, господи, 9%. Свинокрепкий не нужно. Так, все, перемешали. И бросаем уже не ложкой, а рукой берете соль, щепотку, чтобы не пересолить. Будем пробовать. Вот. Теперь снимаю кольцо. Что мы делаем? Смотрите, вот эту всю массу мы вот так вот берем рукой и жмем. Вот так вот жмем. Прям вот, знаете, чтобы, не бойтесь, чтобы лучочек раздавился слегка от ваших прикосновений, чтобы помидоры хорошо подавились. Вот. Девочки, только не осуждайте, что я прям без перчатки, рукой. Знаете, я их уже столько сейчас помыла, эти руки. И я делаю для себя, а не, ну, для своей семьи. Они знают, что я человек чистоплотный. В этом никаких проблем. Вот так вот. Смотрите уже, как хорошо вот сок даже пускает. Видите? Так. Хорошо его так мять, мять. Все. Вот так вот. Прям как теся-меся. Ну и главное, чтобы помидорчики хорошо раздавились, девочки. Вот. И оно вот это вот все пропитывается, пропитывается. Так, и теперь мы пробуем на вкус. Действительно вкусное. Я думаю, что чуть-чуть надо, чуть-чуть сольки. Но я соль бросаю, знаете, по своему же вкусу. Вы будете соль добавлять по своему вкусу. Тут нету определенного, как бы, знаете, сколько именно конкретно надо соли. Вы пробуйте на свой вкус. Эту рыбку, как сказано было, можно есть уже через 2 часа. Но если я ее за день делаю, ей ничего не будет. Она еще лучше настоится и будет очень-очень вкусная. Теперь мы эту массу переливаем сюда. Чуть-чуть. И аккуратненько, девочки, чтобы рыбку не поломать, мы перемешиваем. Вот так вот. Вот так вот.
Я ее хоть и сложила, но ее перемешать надо. И потом, знаете, через каждый хотя бы, если вы хотите эту рыбку и кушать через 2 часа, ну, минут через там 15-20 опять перемешать. Ну, ложечкой там или как там вам удобно, рукой. Вот. Это мы перемешиваем, чтобы она на дне там хорошо тоже. И через 2 часа вы эту рыбку можете кушать. Очень вкусно, очень. Вот так вот. Остальное. Конечно, я буду перемешивать, потому что у меня их тут 2 штуки. И мне надо, чтобы и дно же хорошо, ой, верхушка, потому что дно сейчас все упадет. Вот. И мне надо, чтобы она вся была засоленная. Все, девочки, вот такая у меня получилась рыбка. Сейчас я ее тоже накрою просто крышечкой, потому что пленкой мне будет неудобно. То открою, то закрою. Крышечку открыла и все. И я ее буду перемешивать. Ну, опять же, сейчас я ее ставлю в холодильник. И потом я ее на стол до картошечки. Это будет просто супер. Я не знаю точно, не могу прям вам сказать, потому что делаю я его первый раз. Ой, боже мой, я уже ее хочу. Я вам потом скажу, какая она вкусная или нет. Стоит ее делать или не стоит. Чтобы потом не говорили, что Лена тут нам набрехала. Так что ждите ответа.